Всем привет! Меня зовут Татьяна, и вы на моем канале Простые крестики Татьяны. Сегодня у нас 21 февраля, и начинается моя новая вышивальная неделя. Начинается она, как обычно, с моего основного процесса. Это тигр от Алисы. Только что я сняла свою предыдущую неделю. Я очень надеюсь, что я быстренько смонтировала прошлую неделю и выложила ее в срок в понедельник. Ну, а к этой картине я приступлю уже сегодня. И надеюсь, что за 3 дня у меня будет очень хороший результат. Ну, а что у меня выйдет, мы посмотрим, конечно же, немножко позже. Сейчас я с вами прощаюсь, вас не задерживаю и пойду отшивать свою картину. До встречи! 24 февраля, четверг у нас сегодня. И я хочу с вами поделиться своими продвижениями. Вот столько я навышивала. Очень даже прилично, на мой взгляд, на мой вкус. Все тут в этой картине превосходно, прекрасно. Мне все очень нравится. Да, пусть крестики не настолько идеальные, как хотелось бы, но результат меня радует. И хочу вам сказать, что за 3 дня я отшила 1771,5 крестик. Почему с половиной? Потому что я полукрест перевела в крестики. Ну, естественно, получилась там такая вот половинка в никуда. Тут сейчас получается вышито 12% от всей картины. 12,11, если быть точнее. Процесс меня очень сильно увлек. Если честно, я с таким упоением вышиваю эту картину этого тигра. Он очень легкий в отшиве. Даже по бумажной схеме ориентироваться очень легко. Цветовые вот эти пятна, они очень логичные, очень легкие. В принципе, ничего мне не мешает вышивать именно по цветам. Но я задумалась, а почему бы не повышивать своей любимой парковкой. Спасло меня от этой идеи только то, что я подумала, что скорость моя, скорее всего, снизится за счет того, что я перейду на парковку. И в конце концов я себя убедила, что парковка дело не спасет. И надо двигаться также по цветам. Вот по цветам я и двигаюсь. В принципе, да, на электронной схеме я отмечаю только прогресс, чтобы посмотреть, сколько там в процентах я отшила. Нашла еще там парочку таких, можно сказать, незначительных отклонений от схемы, но все-таки они немножко меня беспокоят, поэтому я буду продолжать вышивать по бумажной схеме. Ну и, как я уже сказала, процесс очень легкий, очень логичный. Мне все нравится здесь. Ну а сейчас давайте перейдем с вами к другим процессам. Итак, на этой неделе я также буду отшивать сегодня и завтра Невского маскарадного котика. Пока что он у меня находится в таком виде, но я надеюсь, что я сделаю хорошее продвижение. Постараюсь очень сильно, по крайней мере. Ставлю вам превью того, что должно получиться, если кто не помнит или кто в первый раз заходит на мой канал. Также напомню, что этот процесс у меня также вышивается по бумажной схеме. Электронной схемы у меня нету. Но схема там тоже простая. Я не скажу, чтобы она была сложная. Тут очень мало цветов. И думаю, что проблем мне это не составит. Также на этой неделе я хочу начать новый процесс. Называется «У камина» от «Сделай своими руками». Я сейчас уберу обертку у этого набора и посмотрим, что же там внутри. Итак, тут у нас, значит, превьюшечка. Такая замечательная картинка. Очень мне нравится. Единственное, что мне кажется, не хватает тут хозяина в доме. Есть мама, ребенок, собачка, но почему-то хозяин где-то, видимо, задерживается. Так, схема. Схема хорошая, крупная. Я посмотрела за кадром. Бэкстичи тут всего лишь вот на лице у мамы получается, и у ребеночка вот тут вот где-то на ручке, да, находится. То есть бэкстича тут немного, что меня, конечно, радует. Ого, ого,
Это что такое? Ниточки. А давайте посмотрим, кстати. Посмотрим, что сказано. Значит, в набор входит канва Аида 14, мулине 56 цветов. 56 цветов? А тут нету ни... Ага, ну значит надо... А, вот-вот, все, вижу. Вот образцы. И надо будет их развесить. 56 цветов, нифига себе. Вот это мне будет веселуха. Так, цветная символьная схема, инструкция по вышиванию. Угу. И органайзер с образцами цветов нитей. Ну, естественно, иголочка. Иголочка есть, хотя почему-то в составе ее нету. Ладно, будем развлекаться. Опять же, я обработаю канву. Разберу все ниточки, поднацепляю. Может быть, даже использую какой-то свой органайзер. Не знаю еще, как организую вообще всю работу. Посмотрим. Угу. Посмотрю еще, возможно, в электронной схеме тоже этот набор. Хотя, по-моему, я не находила. Значит, у камина У06. Сделай своими руками. Ладно, посмотрим. Ниточки. Ну, пока ничего не могу сказать про ниточки, но они, по-моему, шерстяные, нет? Точно, шерстяные. Ну, посмотрим, как они будут вести себя в работе. Пока ничего не могу сказать по этим ниточкам. Но они очень приятные, кстати, на ощупь. Прям мягенькие. Ладно, не будем голословными. Надо попробовать подшивать. Этой картиной я займусь в субботу-воскресенье. То есть я начну в субботу-воскресенье. Она у меня будет просто как желанная картина. Никаких я не буду загадывать ни желаний, ничего. Просто очень спокойная, умиротворяющая картинка. И сейчас я хочу вам показать еще кое-что. И озвучить свои планы немножко на будущее вперед. В прошлом видео я говорила, что хочу добавить еще одну по разнообразию недельку, в которой я буду вышивать какой-то из своих наборчиков. Этот или этот. Эти наборы я заказала совсем недавно. А точнее, они у меня пришли вчера, по-моему, а сегодня я их забрала. И даже не знаю, с чего начать. Вот такие два волка. Очень красивые волки. Я, наверное, еще не отошла от своей волчицы. И что-то меня потянуло опять на волков. Но на этот раз я захотела, чтобы их было двое. Все-таки это символично. Дальше я буду вышивать вот такие ирисы. Не знаю, что меня сподвигло купить именно ирисы, но очень красивые цвета тут. Мне нравится и фиолетовый, и зеленый. И мне нравится, что такая необычная длина канвы для меня, да, все-таки 20 на 92. Это надо еще уметь загнуть так канву, чтобы она не мешалась. Но мне надо это попробовать, мне надо это пощупать и вкусить, так сказать, да. И вот такая милая, примилая черепашка. Я не знаю, что меня сподвигло на эту черепашку. Величие долгожителя называется. Но я ее увидела и влюбилась. Можно сказать, что я влюбилась в эту черепашку, хотя я совсем не поклонница черепах. Я как-то к ним равнодушна. Но эта черепашка влюбила меня в себя. И вот не знаю, возможно, я начну эту картину вышивать на следующей неделе, а возможно какую-то из этих. Тем более, что так же, как и все недели, я буду разбивать дни 3-2-2, то есть 3 дня это основная картина у меня будет, и по 2 дня у меня еще будут дополнительные какие-то картины, но я не знаю, честно, что мне взять дополнительно. Может быть, взять там черепашку и волков, либо черепашку и ирисы. Но что меня потянет, прямо даже я не знаю. В общем, вот такие планы на следующую неделю. Скорее всего, я решу уже по ходу дела на следующей неделе. Ну, а этот кусочек видео я заканчиваю.
Ну а вам я говорю до скорой встречи. Здравствуйте, кот. Скажите, что вы думаете по поводу всего? Красота моя. Ты очень удобно устроился на подоконнике. Кто красивый кот? Зайка. Кукуся. Скажи всем привет. Что там? Птички летают. Ай, красота. 26 февраля, суббота. И несмотря на печальные события, происходящие в нашем мире, я считаю, что повседневные вещи, происходящие в нашей жизни, мы также должны продолжать, потому что если думать о тех событиях, которые происходят сейчас, можно, конечно, впасть в уныние, но делать этого нельзя. Надо как-то пытаться отвлечься, конечно же, быть в курсе всех событий, но как-то все-таки пытаться разбавить плохие новости хорошими. Я считаю, что мой канал совершенно не относится к политике, поэтому я очень прошу своих зрителей не обсуждать подобные темы в комментариях. Мой канал не про это, не про политику, мой канал совершенно про другое. Я очень надеюсь на ваше понимание. Я думаю, каждый для себя решает, что правильно, что нет, и я думаю, что справедливость восторжествует. На этом мое такое вот вступление заканчивается. Да, я тоже переживаю, как все люди, но прошу политические всякие темы на моем канале не обсуждать. Спасибо всем за понимание. Но мы вернемся к вышивке. Я, наверное, буду коротенько все-таки рассказывать про свои продвижения. Также вставлю вам фото того, что было на начало, и показываю то, что у меня вышилось. Я хорошо повышивала, несмотря на то, что опять времени было не так уж много, настроение тоже было не ахти какое, но все-таки что есть, то есть, и мне нравится, сколько у меня получилось. Немножко неудобная тут иголочка, я, по-моему, уже говорила в каком-то видео, она очень маленькая, и не знаю, может быть, у меня пальцы слишком большие для такой иголочки, и мне не совсем удобно, но если брать иголочку большего размера, то, мне кажется, это будет немножко тут неуместно, потому что ниточки тут тоненькие. К сожалению, некоторые из них до конца, когда дошиваешь, перетираются, и становится очень неудобно ими вышивать. Вот эти хвостики остались у меня, так как мне было лень, честно, закреплять их микростежками, и я решила оставить хвостики. Они мне не мешают, так как я поднимаюсь вверх, рано или поздно они все уберутся, зашьются. И я думаю, что, в принципе, кроме меня, да, эту вышивку никто в руки не берет, и особо никого это не должно волновать. В общем, это все, что я хотела сказать на сегодня. Сейчас я приступлю к своему новому проекту. Это у камина. Мы уже с вами разбирали этот наборчик, ну а я через 2 дня покажу вам, что же у меня вышилось и вышилось ли вообще. 28 февраля, понедельник, и это последний кусочек видео в этом ролике. Вот что у меня вышилось за 2 дня. Ой, даже не знаю, что сказать по этому набору. Давайте я покажу вам превью. Прямо так на картинке, чтобы потом не вставлять. Вот такая, значит, у нас работа будет в конце концов. Я вышла только, естественно, самая-самая маленькая. Это вот эта вот часть, вот самый-самый низ. Только-только начала. И что я могу сказать по этому процессу? Значит, во-первых, канва тут нормальная, схема хорошая,
все легко читаемо. В принципе, тут все понятно. И я начала вышивать методом парковки сразу. Но я думаю, что в следующий раз я все-таки снова переключусь вышивать по цветам, потому что, ну, тут хорошие такие пятна, которые не ребят в глазах. Но, кстати, пока точно еще даже и не знаю, возможно, и методом парковки так дальше и пойду. Пока не решила, но начала вот с такого фрагмента. И это результат одного моего вечера, потому что вот это все я вышила за вчерашний вечер. Тут 700 с лишним крестиков, пока это возможно еще посчитать, я считаю. То есть за один вечер 700 крестиков я вышила. Что касается ниточек. Ниточки тут тоненькие. Они хоть и шерстяные, но, как сказать, под конец ниточки, да, когда вышиваешь одним цветом, они начинают очень сильно перетираться. Настолько сильно перетираться, что они рвутся. И потери становятся, конечно, тут такими весомыми. И если каждый раз вот у меня ниточка так будет рваться наполовине, то, мне кажется, у меня и ниток не хватит. Я, конечно, надеюсь, что компания «Сделай своими руками» кладет ниточки с запасом, но это мы узнаем только в самом конце вышивки, естественно. Но, по крайней мере, вот эти вот цвета, вот эти зеленые, бледно-салатовые, да, какие-то цвета, но они перетираются сильно. Я даже не ожидала, хотя на ощупь ниточки очень приятные, но теперь я понимаю, что они все-таки тонкие. Например, у Риолис, да, когда шерстяными ниточками вышиваешь, там прям чувствуется толщина этой ниточки. И я сейчас понимаю, что чем толще шерстяная нить, тем она лучше, наверное. Потому что у Риолиса есть некоторые цвета, конкретные цвета ниточек, которые перетираются, до конца не доживают, да, но по большому счету у них ниточки, не знаю, наверное, более качественные. Пока что это по моим ощущениям. Что еще я могу сказать по этому набору? Я надеюсь, вы помните, как выглядели ниточки в начале. То есть в каком виде они были сложены. Они были скручены мотками такими. Я понимаю концепцию, в принципе, то есть кто как хочет, какой длины, такой и нарежет сам себе, да. Но вот этот разбор ниток, а извините, у меня в этом наборе 56 цветов, я сейчас посмотрела. И пока я разбирала эти нитки, у меня ушло половина дня. Половина дня на то, чтобы просто навешать ниточки. Я сейчас покажу вам, что у меня получилось. Так, вот, значит, это одна планшетка. Вот с такими ниточками. Одна планшеточка. И вторая планшетка. Вот такие цвета. Может быть, я как-то неправильно навешиваю. Возможно, я делаю что-то неправильно. Но из мотка я бы не стала ниточку брать. Мне удобнее всего навешать вот такими петельками и по одной ниточке вытаскивать. То есть, чтобы у меня все, в принципе, было на планшетке. Я понимаю, что на одной планшетке все 56 цветов не уместить. К этому у меня претензий совершенно нет. Но то, что их можно было просто навешать, мало того, что есть тут некоторые цвета, которые, например, ну, скажем так, при не очень сильно хорошем освещении, но они похожи. Некоторые моточки у меня слиплись настолько, что я даже не могла разглядеть, где у них край, где конец. Когда перематывала вот в эту длину все моточки, некоторые прям закручивались у меня нитки. Приходилось все-таки что-то отрезать. То есть вот эти вот закрученные в узелок ниточки просто невозможно было распутать. И
но я их просто отрезала. Я, конечно, старалась свести потери к минимуму, но все-таки такое происходило. Сами по себе, как я уже сказала, ниточки очень мягкие, они очень приятные, конечно, на ощупь, но я понимаю, что для шерстяных ниточек это не особо-то и в плюсе, да. Но цвета тут, конечно, мне очень нравятся. Мне нравятся цвета, мне нравится схема, мне нравится рисунок. Я, конечно же, не буду забрасывать этот рисунок, но не знаю, может быть, я как-то по-другому организую весь этот процесс. Пока что, ну, вот какие-то такие мелкие недочеты, и я все-таки подумала, что стоит о них сказать. В общем, пока я остановилась на этом. Сейчас я уже на новый процесс не закладываю 3 дня, а если 2 дня идет у этого процесса, то 2 дня я им и занимаюсь. Мне, конечно же, хотелось повышивать побольше. Так, ну что ж, на этом я, пожалуй, завершу свое включение. Всем спасибо за внимание. Комментируйте мое видео. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, крепчайшего здоровья и пока-пока.